В магазин на миг примчали. Кучу вкусностей набрали. Сирены столбик замигал. Значит, что-то ты украл. Ненарочно так случилось. На дно конфета завалилась. Что платить вы не забыли? Сканер этот здесь вкрутили. Чтоб конфету эту взять, 10 монет нужно дать. Можешь эти покупать, если 10 негде взять. Хватит, хватит унывать, надо маленькую брать. Вот на кассу я примчал, но вдруг лучше увидал. Я конфеты так люблю, что любую я куплю. Надо, надо поднажать, первым ту конфету взять. Тормозить я не сумел, в носорога я влетел. Тут авария случилась, все вокруг перекрутилось. Ура, конфеты расцепились, ценники переменились. Цену вы скорее считайте, мне конфету продавайте. Все я честно оплатил, в сканер тихо заходил. Шел, конфету я лизал, вдруг на корке я помчал. Мчал, и вдруг я в люк упал. Вау, смартфон какой сверкает, его львенок так желает. Ой, неудача, я достану тебя. Вот почти уж в руки взял, но подставку орк толкал. И смартфон почти мой стал, папа вдруг его отнял. Эх, почти не считается, смартфон удаляется. Как же так получается? Орку все разрешается. Смартфон орк себе забрал. Меж рядов он к кассе мчал. Есть идейка. Жалость буду вызывать. Рану надо рисовать. Папа рану залепил, а затем смартфон купил. Еще с папой прогулялись, и домой мы возвращались. С раной трудно же играть, в экран больно нажимать. Больше не могу сдержаться, как же хочется играться. Как легко же ты играл, обман раскрылся, так и знай, в комнату свою ступай. Зомби в норке забиваю, в колотушки я играю. Приз за это получаешь. Залезай, малыш, сыграешь. Как играть, совсем не знаю. В зомби я не попадаю. Колотушкой я махал, ни в кого я не попал. Увы, приз не твой. Орк стал зомби забивать. К папе я пошел гулять. Папа ящик сколотил, молоток его просил. Еле молоток поднял, кувыркнулся и упал. Так как я был очень мал, молоточек папа дал. Я по ящику гатил, меня папа тормозил. Молотком ты не махай, радугу ты вспоминай. Цветов очередь ты знай, там и зомби поджидай. Они появляются по очереди. Папа мне секрет открыл, я играть скорее спешил. Счет ты, львенок, обнуляй, новую игру включай. Суперски в игру сыграл, всех я зомби выбивал. За рекорд все поздравляли, приз крутяцкий мне давали. Космолет с небес примчал, луч сканировать начал. Космолет я сам пробрался. Тут конвейер запускался. Отряд роботов спустился, и пришелец появился. Он сигнал всем посылает, роботами управляет. Идите, роботы, ломайте, все вокруг вы разрушайте. Эй, вот ты, кирпич хватай и его в окно бросай. Пора их остановить, кое-что всем открутить. Меня робот оттащил и другого починил. Так мне их не победить. Нужно шлем скорей стащить. Шлем присоской я забрал, доброты режим включал. Я сигналы посылаю, все чинить их заставляю. Роботы все оттирали, все подняли, все собрали.
Звездолет вмиг разобрали. Детям горки создавали. Пришельца вредного поймали. Его... Нужно, львенок, поднажать. Братика тебе поймать. Быстрее, львенок, за малышом. Небо облачко раскрыло. Бегемотика спустила. Вау! Мама малыша встречает, а малыш вовсю чихает. Перестань, малыш, чихать. Трудно мне тебя поймать. И откуда чих мог взяться? С этим нужно разобраться. Шарики я откручу, с ними в облака лечу. Вот еще малыш чихает. В дыру ветер задувает. Ага, они тут все простужаются. Лучом в дырку попадаю, ветерок я нагреваю. Слабых вирусяк достал, аисты их показал. Нужно с банки их достать и прививки с них создать. Малышей скорее берите и прививки им колите. Ой, укольчик получаем, больше мы не зачихаем. Дружно с облачков спускались и в коляске приземлялись. И мне пора. Героев любят все детишки, и девчонки, и мальчишки. Чтоб героями нам быть, одежду нужно их носить. Всем одежды не досталось, две футболки лишь осталось. Как же нам ее делить? Вдвоем давай ее носить. В одной футболке тесно нам, но ее я не отдам. Я хот-дог хочу сживать. Сувенир мне нужно взять. Трудно в ней вдвоем шагать, будем как-то привыкать. Если будем мы дружить, проблемы сможем мы решить. С шнурками разобрались, но чуть-чуть проголодались. Буду нас двоих кормить. Ну а я тогда поить. Я сестренке помогаю, кетчуп я с нее стираю. Я хот-дог сестре давал, в нос и лоб ей попадал. Как же так? Заелась. Надо братца отомстить, его колою облить. Ссорятся вот свинки стали и футболку разорвали. Футболку эту мы возьмем, снова мы ее сошьем. Футболку каждый надевал, героев в силу получал. Весело в футбол играли. Фотик в травке отыскали. Сделал снимок моментальный. Глядь, а мяч на нем реальный. Пока льва портрет снимали, фотик наш у нас украли. Плохо камера снимает, красоту всю искажает. Руки вверх скорее поднял, свою камеру поймал. Мопса сфоткал и кота. Сейчас будет милота. Фотками я любовался. Крокодил мне повстречался. Его фото я старался. Сам себя он испугался. Там жираф листвой кормился и на фото очутился. Фото неба я создал, фотик в будку запихал. Все скорее сюда бегите, свое селфи получите. Лев и слон вдвоем снимались. Фото супер получались. Вы очень красивые. Вот так улыбочка у тебя. Гномик, Хрюша приходили. Свои селфи получили. Что? Это твоя пятка. И хот-дог, и бегемот улыбались во весь рот. Всех героев я снимал. Лишь про вас я забывал. Скорей, скорей на пляж купаться и на лежаках валяться. Сквозь решетку проберусь, первый на лежак взберусь. Лев с доской не пролезает. Ой, а мне живот мешает. Плохо толстым быть, я знаю. Я же прутья раздвигаю. На место прутья я поставил. Панду я в обход направил. Пока панда оббегал, первым я шезлонг занял. Медленно ты, друг, бежишь, так ты тут не полежишь. Как же классно тут лежать.
вкусности еще жевать. Не буду даже я смотреть. Буду я теперь худеть. Солнце сильно припекало. Мое тело исхудало. Вчера классно загорал. Пока шел, уже устал. Пока львенок вновь застрял, я сквозь прутья пробежал. Видно, слишком похудел. Я по ветру полетел. Змеям дай поуправлять. Друга нужно мне спасать. Друга я с небес спустил, едой вкусной угостил. Мышцы начали качать, чтоб за ветром не летать. Вновь на пляж вдвоем шагали, водный скутер увидали. Мишка очень сильным стал и меня не пропускал. Не зря мышцы я качал, первым к скутеру примчал. По дороге классно мчали. Вдруг мы в мусор заезжали. Как мог, мусор объезжал. На бутылке все ж упал. Буду трюки выполнять. С земли мусор собирать. Мы пакеты в руки взяли. Мусор весь сортировали. К бакам еле мы домчали. В них пакеты рассовали. Устали мусор мы носить. Колу можете попить. Долго тяжести носил. Держать бутылку нету сил. Фонтаном кола выливалась. И попить нам не осталось. Аппарат такой бывает. Он бутылки принимает. Грязь с бутылки нужно снять, чтобы автомату сдать. 100 бутылок мы собрали, за них деньги получали. Магазин вновь посетили, колы мы себе купили. Там шлагбаум, берегись! Орк, скорее ты пригнись!